Ни хитрости, ни игры, ни психологическое давление. Главное понимание того, как женщины эмоционально принимают решения о близости и что им нужно, чтобы чувствовать себя свободно и уверенно рядом с мужчиной. Большинство женщин не отвергают саму близость, они отвергают ощущения, которые ее окружают. Если эмоциональный контекст кажется неправильным, ответ нет. Если он кажется спокойным, безопасным и естественным, решение приходит без внутреннего сопротивления. Теперь давайте разберем, как это работает. Мужчины чаще всего получают отказ, когда действуют слишком прямо, слишком рано, с излишним волнением или когда прыгают к близости, не создав эмоциональной связи. Женщины же принимают решение не логикой, а эмоциональным опытом момента. Когда она чувствует себя рядом с вами спокойно, услышанно, желанной, но не под давлением, дверь открывается сама по себе. Женское влечение формируется иначе. Мужчинам часто достаточно визуального импульса, женщинам эмоционального контекста. Это многослойный процесс, который накапливается безопасность, внимание, комфорт, предвкушение. Поэтому женщина может встретить мужчину и ничего не почувствовать. А спустя несколько недель внезапно обнаружить, что тянется к нему. Да, все дело в эмоциональном опыте, который развивался постепенно. И вот ключевой принцип. Вы не просите о близости. Вы создаете пространство, в котором она рождается взаимно. Прямая просьба часто воспринимается как давление, а давление вызывает сопротивление. Но когда вы создаете атмосферу, где она сама может почувствовать желание приблизиться, все происходит естественно. Она не защищается, она выбирает. Это работает не за счет манипуляций, а за счет 3 эмоциональных условий, которые важны почти для каждой женщины. Безопасность — это не про годы знакомства, это про ощущение, что вы уважаете ее границы и не будете давить. Доверие. Оно формируется, когда ваши слова и действия совпадают, когда вы не торопите события и не заставляете ее оправдываться за свои чувства. Предвкушение — это то самое легкое эмоциональное напряжение, которое делает взаимодействие живым и притягательным. Когда эти 3 состояния включаются, женщина открывается. Когда хотя бы одного не хватает, закрывается. Поэтому лучший путь не давить, не требовать, не добиваться, а создавать пространство, где связь развивается естественно, где вы проявляете интерес, но не навязываетесь, где вы внимательны, но не требовательны, где вы открыты, но не торопитесь. И вот что особенно важно. Легкое, спокойное отстранение не игра, а способ показать, что вы цените связь, но уважаете ее ритм. Это создает ощущение свободы, а свобода — лучший стимул для взаимного притяжения, убирает напряжение, а еще создает пространство, в котором она может сама проявиться. Женщины чувствуют себя спокойнее рядом с мужчиной, который не торопит события не потому, что ему все равно, а потому, что он ценит естественный ритм общения. Когда она понимает, что вы не пытаетесь добиться чего-то любой ценой, она начинает двигаться к вам сама. Именно в такие моменты и исчезает страх отказа, потому что теперь это ее собственная инициатива. Позвольте привести пример, как это выглядит в реальности. Вы сидите рядом, между вами есть химия, разговор живой и теплый. Многие мужчины в этот момент стараются усилить физический контакт, придвинуться ближе, коснуться чаще, попытаться поцеловать. Но нередко женщина слегка отстраняется. Не из-за отсутствия интереса, просто потому, что резкое усиление ощущается как давление. Теперь представьте другую сцену. Вы в том же моменте, но вместо того, чтобы приближаться, вы делаете легкую паузу, чуть расслабляетесь назад, на мгновение переводите взгляд в сторону, оставляете ей пространство. Что происходит в ее восприятии? Давление исчезает. В этой свободе она начинает чувствовать свои собственные желания не как реакцию на вашу настойчивость, а как внутренний отклик. Она может подумать:
Почему он немного дистанцировался, он не уверен, или он просто чувствует себя спокойно. И часто, не отдавая себе отчета, она делает шаг ближе. Сама тянется к вам, сокращает расстояние, инициирует контакт. И это не игра. Это не отстраненность ради отстраненности. Это демонстрация того, что вы комфортны и уверены в себе и не пытаетесь ускорить то, что должно происходить естественно. Именно эта уверенность создает для нее чувство безопасности, в котором она может проявлять себя свободно. Следующий принцип связан с предвкушением, самым сильным источником романтического притяжения. Третий прием. Создание мысленаправления. Не намека, не давления, а мягкого фокуса. Вы не просите о близости, вы просто проговариваете то, что уже есть между вами, помогая ей лучше осознать свои ощущения. Например, «Мне правда нравится то, как мы взаимодействуем. С тобой все ощущается естественно и спокойно». Такие слова ничего не требуют, ни на что не подталкивают, но они подчеркивают атмосферу, которая уже существует. Женщины реагируют не на команды, а на эмоциональные состояния. Когда вы мягко формулируете то, что она уже чувствует, это создает доверие и синхронность. Психологи называют это подготовкой внимания. Некоторые слова делают определенные переживания более заметными. Когда вы упоминаете связь, комфорт, естественность, эти понятия становятся фоном того, что она уже ощущает рядом с вами. Это не навязывание, а осознанность. А осознанность делает взаимодействие глубже, превращая обычный разговор в момент настоящей близости. И вот то, что нельзя пропустить. Четвертый принцип. Дайте ей пространство чувствовать себя в своей женственности, мягкой, открытой, доверяющей, эмоциональной. Женщина не может раскрыться эмоционально рядом с мужчиной, который напряжен, излишне стремится ускорить интимность или производит впечатление чрезмерно сфокусированного на физическом. Ей нужен мужчина, рядом с которым можно просто быть собой. Тогда близость возникает не как усилие, а как естественное продолжение соединения агрессивным. Ваша задача проста — сохранять спокойную, уверенную мужскую энергию, не демонстративную, не напряженную, не нуждающуюся, а уравновешенную. Когда женщина чувствует это спокойствие, происходит что-то важное, ее внутреннее напряжение уходит. И когда оно уходит, да, рождается естественно, не под давлением, не из-за страха, а потому что так ощущается правильно. Но давайте проясним, что такое мужское спокойствие на самом деле. Многие представляют его как холодность, молчание или отсутствие эмоций, но это совсем не то. Настоящее спокойствие — это когда мужчина присутствует в моменте, уверен в себе, ощущает комфорт внутри своего тела и не цепляется за результат. Это разница между человеком, который постоянно ищет подтверждений. Это нормально. Тебе нравится, мне делать больше. А и человеком, который просто позволяет ситуации развиваться естественно. Женщины тонко чувствуют эмоциональный фон. Они замечают, когда мужчина волнуется, когда слишком старается, когда пытается заслужить реакцию. Все это автоматически заставляет ее включать рациональность, анализ, осторожность. Но когда мужчина остается спокойным и ровным, она расслабляется. Она может позволить себе мягкость, может позволить себе чувствовать, может позволить себе открыться. Именно там и живет взаимное желание. Поэтому женщин привлекают мужчины, которые кажутся опытными не потому, что опыт сам по себе что-то доказывает, а потому, что опытные мужчины ведут себя спокойно. Они не ищут правильный сценарий, а двигаются с моментом. Теперь поговорим о моменте, который мужчины чаще всего усложняют. О моменте, когда они собираются спросить. Вот психология, которая действительно работает. Пятый принцип. Спрашивайте не «да», спрашивайте чувства. Когда вы задаете вопрос «да» или «нет», вы автоматически ставите человека в позицию выбора. И есть риск услышать «нет»,
просто потому, что ситуация выглядит как давление. Но когда вы спрашиваете о чувствах, вы приглашаете к честности и взаимности. Вместо «ты хочешь» вы спрашиваете «тебе комфортно сейчас или не слишком ли быстро для тебя?» Разница огромна. Вы не торопите и не подталкиваете. Вы даете ей пространство. Вы даете ей контроль над собственным опытом. И когда женщина чувствует контроль, она чувствует безопасность. А когда она чувствует безопасность, желание и близость возникают намного естественнее. Эта динамика освобождает вас от риска отказа, потому что это не экзамен и не просьба, это разговор о чувствах. Если она говорит чуть быстро, вы не отвергнуты, она просто честна. Вы можете спокойно ответить: «Все в порядке. Мне нравится просто быть рядом». И это часто приводит к тому, что спустя некоторое время именно она делает шаг ближе, потому что вы сняли давление. Теперь о следующем элементе. 6-й принцип. Отражайте ее энергию. Женщина выбирает близость не потому, что вы ее хотите, а потому, что она чувствует, что вы искренне вовлечены, но не теряете себя. Если слишком много напора, это давление. Если слишком мало, это холодность. Если столько же, сколько она, это гармония. Когда она придвигается, касается, смеется, смотрит на вас дольше обычного, вы отвечаете тем же уровнем энергии. Не усиливаете, не обесцениваете, отражаете. Это посылает мощный сигнал. Мы чувствуем одно и то же. Отзеркаливание — естественный механизм связи. Мы учимся ему с детства. Когда человек отражает наши чувства, мы ощущаем себя увиденными, услышанными, понятыми. Во взрослой близости это работает так же. Чего делают многие мужчины? Реагируют слишком слабо, женщина чувствует себя неуверенно. Реагирует слишком сильно, женщина чувствует давление. А гармония в калибровке. Она коснулась ваши руки, вы отвечаете мягким касанием. Она держит взгляд 3 секунды. Вы держите столько же. Она смеется и склоняется. Вы тоже. Так создается танец, в котором близость раскрывается сама без просьб. И теперь финальный шаг. Это момент, который делает все естественным, а не навязанным. 7-й принцип. Делайте акцент на моменте, а не на просьбе. Женщины любят эмоциональные моменты. Они создают ощущение естественности. Поэтому вместо просьбы вы просто проговариваете то, что уже происходит. Как же приятно сейчас. Мне нравится, какая энергия между нами. С тобой удивительно спокойно. Вы не просите о близости, вы отмечаете реальность. Момент становится ведущим, а не ваша инициатива. И женщинам намного проще следовать за чувством момента, чем отвечать на прямой вопрос. Просьба — это сделка. Ощущение — это искренность. Когда вы акцентируете ощущения, вы создаете совместный опыт. Это не вы чего-то добиваетесь, это вы оба чувствуете одно и то же, а это основа настоящей, живой, взаимной близости. М.